И всем привет, народ! У микрофона Водород. Сегодня мы будем с вами играть в уже полюбившуюся игру Метель. Будем играть в первую главу. Сегодня Да. работа немного затянулась, и мне пришлось... Если что, вы там прочитаете, если вам интересно. Но я не думаю, что вам будет это интересно. Отсюда. Так, поехали. Еще забыл, как в нее играть. В эту главу. Буквально недавно проходил и уже забыл. Вот представляете? Да. Так, молоточек. Молоточка нету. Так, молоточка нету. А где есть молоточек? Тут он может быть, тут его нету. Так. Хорошо. Может он тут? Нет, тут его нету. Так. В ведре нету. Под стулом тоже нету. А где молоток-то? Это либо я слепой, либо тут нету молотка. Скорее всего, первое. Ой. Так. Опа, видели? О, отсюда не видно? Отсюда появляется... А, нет. А, во! Опять забагалась. Прикол. Бах, словил. Так, чё, как тут есть? Где еще может быть молоток? Тут может быть? Буквально вот недавно проходил, выкладывал ролик, когда с почти детальным... А, вот он молоток, нифига себе, даже не знал, что тут есть такое это. Черт. Сразу вот так вот открою, возьму вот это. Будем проходить через секретный выход, Чтобы как он не обычно. заметил, что я вылезал из клетки. Так, я вроде ничего не забыл. Так. Погнали. Уже 2 минуты его прохожу, обалдеть. Ужас какой-то. Чё ты сюда пришел? Так, Да. погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Все тут так. Кроме того, что у меня вот это вот все в инвентаре. Видимо, показалось. Вот именно, все тебе там показалось. Поехали, выходим. Заматываем вот это, включаем это. Так, еще раз, какой пароль? Так. 5471, по-моему. По-моему, 5471. О, все, получилось. Это фигня какая-то. Так, тут ничего нету. Тут, опа, отверточка. Вот так вот делаем. Ой, болторез, как повезло со спавном-то. Ой-ой-ой-ой, это вообще мне везет, как я не знаю кому. Так, это сюда. Это сюда, это сюда. Это мы в инвентарь берем. Дальше. Где шпилька, кстати, может, я пропустил ее? Так, видимо, придется делать вот так. Черт. Не получилось. Так, хотел в полете поймать, но не получилось. Все, быстро. Зашел. Вроде ничего не забыл. Эту панель выключил. Дверь. И что, дверь не закрыл, что ли? А? Это будет фиаско, если я дверь не закрыл. Погоди-ка. Что не так? Что-то здесь не так.
Я в тебя сейчас этот гаечный ключ запульну. Фух, я думал, я не закрыла эту дверь. Поехали, включаем. Сейчас пройдем игру. Это, наверное, мой рекорд даже, наверное. Ой. Случайно чуть лифт не вызвал. Но я бы его не вызвал, конечно. Так. Погнали, сейчас прям вызовем лифт. Так, хоп. И все, и проходим, короче. Нет. И вот так вот. А где? Блин. Я все забыл. Ну, привет. Ну да, все забыл вообще. Ну, поехали заново. Ладно, ничего, видео может быть долгим. Я думаю, ничего страшного. Вот он и молоточек. Хоп-хоп. Вот, называется, поспешил и ничего не прошел. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Сразу, наверное, лентой за этого. Так. На этот раз я же не мог ничего пропустить. Так, 54, 71. Сейчас я тебе вот голову твою отберу. Что-то здесь не Что? так. Что не так? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Я тупой. Ладно, ребят, на этом все. Видимо, видео придется заканчивать. Если что, пройдем в следующей серии. Всем пока.